Мы собрались в Унаватуну, Оля договаривается, как, куда можно доехать. Мы хотим на автобусе. Садимся, поехали? Все, погнали. На крейзи-басе прогонимся сейчас. А маску одеть, наверное, надо. Ну ты зайди, потом оденем. Заходи. Оля в своих супер модных штанах. Штана-юбки, короче. Давай сзади где-то сядем или нет? О, я вот возле окошка сяду. Кстати, смотрите, автобус вообще пустой, прикольно. Что там за Унаватуна такая? Ну мы там были уже, конечно, 4 года назад. Скупнулись на снорклинг, на рыбах, короче, сплавали и все. И ловец снов, и, блин, колонки. О, и понеслась. Мы проехали минут 40. Нюанс в том, что с вас берут в 5 раз больше, чем со всех. Проезд стоит 20 рупий. С нас взяли по 100 рупий с человека. И еще, оказывается, в Гале нужно пересесть на другой автобус. Вот мы, собственно, это и делаем. Ехали сидя зато. На тук-туке за 1000 рупий можно было доехать, так, для информации. За 900. Разница огроменная. Здесь нас взяли по 50 рупий, ехать реально 4,5 километра от Гале до Унаватуны. Ну, мы так уже с кислой мордой просто дали по 100 рупий с пары. Хотя мы знаем, что дешевле это все стоит. Типа расизм, я так это принимаю. Почему с нас берут больше? White lives matter. Мы еще минут 5 проехались, и Унаватуна, дамы и господа, только сейчас мы вышли прямо на дороге, мы пойдем на Джангл-Бич. По дороге решили не терять возможности, купим кокосики, попьем. Кокосы надо пить. Чем полезны кокосы, жена? Всем. Ну, магний там, расскажи все эти дела. Я не знаю, полезное все. Полезное все? Все нас знает. Сладкость. Короче, богатые на микроэлементы. Это тот подъем, где мы на тук-туке не смогли выехать. Я кричал всех: выпрыгивайте нахер, потому что не тянет уже. Я не понимал еще мощность, скорость, как надо все это газовать там. Ну вот видите, еле-еле. Поехали. А у меня сзади еще 3 толстых задницы сидело, а я не понимал еще этой мощности всей этого тук-тука. На каком-то моменте я зажал тормоза, я говорю: выпрыгивайте, потому что ни хера не тянет, сейчас назад покатимся. А тут пойдем жесткий. Идти там 1 километр, но наверх. Нелегко. А, Оля, все подъемы нелегко. Зато у тебя кокос в руках, улыбайся. Даже Мия пьет кокос, видите? Вкусный кокосик, Мия? Вкусный? Понятно. Жизнь удалась, говорит, папа толкает, кокосик в руках. Ну вот, собственно, мы и поднялись туда, где парковались 4 года назад. Вот здесь парковались, если помните, забора вот этого не было. И мы вот просто туда уходили в камни вниз к пляжу. Ну, сейчас так и пойдем.
Скажу, пока помню, в автобусе утром в 8-9 утра ехать относительно прохладно и комфортно. Окна насквозь открыты, продувается, все вообще классно, короче говоря. Вот, бывают моменты, когда людей только набивается, а уже ближе к той локации, например, к Гале. У нас так сложилось. Ну и нюанс в том, что лучше берите автобус, если вы уж с Кадувы едете сюда погулять, берите, чтобы без пересадки было. Ну и подъемчик был от автобусной остановки, по факту. Вот как мы поднялись, совсем не сложный, просто немножко в горку. Если у вас что-то тяжелое, большое, габаритное, там маленькие дети, что-то еще, ну проще внизу там тук-тук взять. Там чувачок стоял, травку курил, поэтому можно в принципе всегда воспользоваться их услугами и подняться очень быстро, за пару минут, без каких-либо усилий. И вот как видите, здесь дети на руках, довольно-таки опасные вот эти вот все камни. В прошлый раз так же самое все было, ничего не изменилось. Это изменить вообще, думаю, сложно. Здесь что-то нужно прям масштабное строить, чтобы это все улучшить. Но есть ли в этом смысл? Жена, если бы ты сама шла сюда, заблудилась бы, села бы тут на камешек Плакала бы, и плакала бы, да? как обычно. Как обычно. Здесь, да, пару тропинок в разные стороны есть. Вот там я слышу крики местные купаются. Здесь просто пляж разделен. Тут один кусок, там второй кусок, который нам, по нашему субъективному мнению, красивее. И Ян говорит, что где-то еще какой-то там третий есть участочек пляжа. Ну, погуляем, посмотрим. О, прикольно, Jungle Beach. Обезьянку все видят, надеюсь. Вон еще одна сидит. Что-то у кого-то уже сперло. Кстати, Тетрис какой-то украла, смотри. Как купание сделали. Что здесь за правило? Ну да, в одиночку не купаться. То, о чем я вам говорил до этого. Ничего стеклянного. Без внимания детей не оставлять, что ли. Не мусорить. И не набухиваться, короче. Ну это для нашего контингентика как раз. Отдыхающих. Ну вот, собственно, спустя 4 года вашему вниманию пляж Jungle Beach. Шезлонги даже появились, не было же, да, раньше? Ну это мы попали все-таки на тот первый кусочек, где я говорил, вы те парни кричали, на коптере кто-то летает. А по камням обойти или там по тропе можно попасть на другой еще кусочек. Мы прогуляемся позже, посмотрим. Ну, я бы возле Гале пилотам квадрокоптеров посоветовал бы быть осторожнее. Мы много проезжали полицейский участок, потом какой-то рыбный завод, который там вооруженная охрана. Прям, короче говоря, как-то, ну, не знаю, я бы стремался и очень, как бы, подходите с умом, спрашивайте у местных гидов, можно ли поднимать здесь коптеры, как далеко можно летать, что снимать. Ну, то есть, возле всяких крупных городов я был бы осторожнее на вашем месте. Водичка красивая, смотрите, чистая. Прикольно. Волн вообще нет, ну, если не считать вот этого. Да, спокойно, круто, но берег каменистый, там больше он песчаный, я смотрю. Сейчас пойдем на второй кусок посмотрим, что там изменилось, что там, как сейчас все вообще это выглядит. Вот локация, где мы под дождь попали. У нас ностальгия такая. А вот обезьяны бегают прямо здесь рядом. Ну, здесь густой лес. Много живности. Здесь одна, вон там вторая сидит вдалеке. Здесь варана мы увидели тогда. Ну, прикольно. Какие-то напитки, шейки здесь есть. Кокосы продаются, какие-то там снеки легкие такие. Пойдем дальше, да, посмотрим, что там дальше. Jungle Beach, прикольный, очень спокойный, релаксовый пляж. Вариантов там покушать, выпить особо таких кафе, ресторанов нет, пару точек таких скромненьких. А так вообще очень красиво, прозрачная вода и очень спокойная вода. Вы видите, это прям, я не знаю, с чем сравнить, с каким-то спокойным морем. Здесь прям лагуна такая, ну и там лагуна, видите, в
второй кусочек. И очень прикольно в плане прозрачности воды. Ну, я сомневаюсь, что здесь коралла нет и какого-то богатства такого подводного вы не будете наблюдать, как возле коралла, наверное, к примеру. Ну, смотрите, какой красивый, просто инстаграмный пляжик. Вода очень прозрачная, крутая. Сильно не штормит, не каламутит все это. Красиво. А здесь, кстати, какой-то бар есть. Девочкам здесь нравится вообще, смотри. Сидят себе, тусуются. Ну классно, спокойно, релаксово. Нет такого движа, прям хочется спокойнее, медленнее и тише говорить. Что? Идти туда? Что делать? Пошли туда. Пошли. Садись. И что делать дальше? Ручки мыть? Песочек фото. А вот теперь мы совсем с другой стороны. Вот там Джангл Бич. Мы там были, купались. Сейчас мы на другом пляже. Хотим где-то перекусить. Ну, тоже прикольно по-своему. По-своему прикольно. Небольшой рыночек с морепродуктами есть. Вот рыболовецкие лодки. Мы хотим какую-то кафешку найти, посмотреть. И вот впереди серферы, о которых я говорил. Много людей. И волна, я смотрю, совсем такая лайтовая. Типа даже на берегами покрупнее волна была, я так помню. Ну, за счет того, что пологий, очень пологий такой вход, поэтому и волна формируется раньше. И, в принципе, ну, блин, здесь вообще кататься нет смысла. Там, наверное, больше волна, сейчас посмотрим. Ну, пляж такой себе. Вот все, что мы прошли, и вот такие вот полуруины. Тут идет дорога вдоль, и вот с той стороны какие-то магазины, а эта часть, видите, не благоустроена, что ли. Нравится тебе здесь? Чисто да, погулять? Красиво, тут такой вид красивый. Ну, чисто погулять, как бы, да, неплохо, но, в принципе, а что делать? Кафешек, вот мы идем, мы не встретили пока кафешку ни одну. Вот, начинается. Да, вот эта вот часть сейчас такая самая насыщенная серферами, я думаю, где-то что-то перекусим. Ну, волны прям очень лайт, очень простые, маленькие, скромные. Может быть, сегодня такая спокойная погода и здесь скромная. Если кто был до этого здесь, напишите, будет интересно. Ну так, со стороны прикольно. Мы на этом пляже до этого не были. Мы были, наверное, мы были вот Джангл Бич, у Наватуна, вот сзади Галеи, вот туда, наверное, еще за этим пригорком, за этой горой, наверное, вот тот пляж, где мы были. Там снорклинг был, а здесь серфинг, я так понимаю, больше развит. Да, сейчас где-то здесь и присядем, наверное. Мы вот в таком кафе сидим. Запоминайте, если интересно. Красиво Алло, здесь. алло, репортаж ведется из кафе. Это я нашел. Вилла Серф Бич. Красиво здесь, смотрите как. Красота. На серферов можно посмотреть. Ну да, чисто такие, пока я вижу учебные доски и волны, собственно. Прям очень учебные. Покушали так себе не очень, хотим нормально покушать и все-таки пляж посмотреть, еще раз вспомнить у Наватуна, потому что мы там были 4 года назад, и вообще как бы мы сейчас мало что помнили даже из Джангл Бич, саму дорогу. Короче говоря, очень все красиво, погулять, посмотреть. Оля недовольна обедом. Мы так за 1000 рупий плохо еще не ели. Но мы в первое попавшееся кафе зашли и просто невкусно. Курица, курица в кляре, короче, картошка плохо пожаренная. Короче, салата как такового нет. Ехать 3 километра 10 минут, чувак с нас хотел 500 рублей поиметь. А мы, ну это 200-250, нормальная цена. Короче, за 300 едем. Ехать 3 километра 10 минут. Вот мы и на Унаватуне. И мы когда-то вот оттуда плавали вот туда снорклить, поднимались к тому храму.
Прикольный пляж. И, кстати, очень прикольно то, что сам город довольно-таки насыщенный, много кафешек, ресторанов, магазинчиков. Ну, развит такой, знаете, такой ближе к балийскому, что ли, стилю уже. Сравнение, конечно, с тем кусочком Унаватуны, где мы только что были, я показывал, где серферы там ездят. Ну, там, конечно, не стоит вообще туда заезжать, разве что вы хотите на серфе чуть-чуть поучиться. Так, мы прошлись уже ближе к этому концу пляжа. Водичка красивая, как на Джангл Бич, тоже прозрачная. Песок крупный. Вот такой песок. Крупный прям грузит. Ага, это уже территория какого-то отеля. Слушайте, раньше такого не было. Время прошло, немного что-то изменилось, конечно. Вот там снорклят. Как минимум раньше так было, вот там снорклинг, я не знаю, насколько он хороший, нам он в тот раз вообще не понравился, штормило, может быть, из-за этого. Ну вот, собственно, весь пляж. Смотрите, наслаждайтесь. Прогулявшись по Унаватуне, я думаю, какое-то резюме небольшое подбить надо, итоги, так сказать. Я бы в любом случае рекомендовал бы лучше сюда приехать. Довольно-таки крутой большой пляж. Много кафе, ресторанов, для туриста развитое место. Прогулявшись здесь, ну, часик, с головой это можно понять. Хватает всех заведений, необходимых магазинов. Байков много катается, чай, вот, пожалуйста, здесь чай, там какая-то косметика, продукты, шмотки, аксессуары для плавания, вон драгоценности, фрукты. Город готов для туриста, классный, вообще, в принципе, райончик. И здесь можно, так понимаю, ну, классные пляжи есть. Эти пляжи, нам Лакшан еще рассказывал, наш друг местный, что пляжи есть разные, еще отличаются они друг от друга, которые мы не все посмотрели. Какие-то массажи есть, спа-процедуры. Смотри, прям целое пространство какое-то спа. Сейчас туда жена уже провалится там где-то. Нажмите паузу. Посмотрите, $1 это 235-240 рупий. Ну, а наш денек подходит к концу. Мы нагулялись, наелись, немножко устали. И будем ехать на нашу Хикадуву, любимую в кавычках. Ну, не очень там нравится, пляжи там никакущие. Унаватуна стоит вашего внимания. В любом случае посетите на пляже, потусуйтесь денек, если вы даже здесь жить не собираетесь. Джекфрут продавался, класс. Что дальше? Что нам делать с джекфрутом? Да его чистить гемор. Почищенный продавался. Вот это я хотел сказать. Если хотите попробовать джекфрут, покупайте его почищенным. Это была скороговорка. Нет, тебе же не продадут вот такую вот такую херню, блин. Ну, продадут, вопрос твоих только денег, твоего кошелька. Вот прикольная картина. Смешная, веселая. Мама, папа. 4 жопы. А 2 этих жопы идут домой. Все, чао.